Хотите жить долго? Тогда смотрите этот выпуск до конца, и вы узнаете все 6 золотых правил питания для долголетия по мнению самых долгоживущих людей на Земле. Кого нужно и можно слушать, чтобы долго жить? Правильно, только долгожителей. А рекомендации от простых смертных – это просто слова. Хочешь стать хорошим токарем? Слушай токаря. Хочешь быть хорошим спортсменом? Прислушивайся к советам чемпионов. А остальные пусть идут лесом. Вот и сегодня мы собрали в этом обзоре 6 основных правил для того, чтобы жить долго и хорошо. И конечно же эти правила предоставили нам уважаемые долгожители. А им в этом вопросе, как вы сами понимаете, верить можно. Вы на канале «Замечательная жизнь». Мы начинаем. Как говорит один долгожитель, лучший способ жить долго – это остаться одиноким. С ним можно соглашаться, а можно и возразить, ведь есть и другие способы дожить до 100 лет. Например, скорректировать свои привычки в еде и образ жизни, просто ориентируясь на людей, которые живут в так называемых голубых зонах. Сейчас, вероятно, многих передернуло, но это точно не то, о чем вы подумали. Голубые зоны – это регионы, где отмечается самое высокое число активных долгожителей. Голубые зоны – это такие регионы, в мире их всего 5. Продолжительность жизни населения в этих регионах значительно дольше, чем в любой другой местности, и люди там практически не болеют. Вот они. Сардиния, Италия, Икария, Греция, Окинава, Япония, Никоя, Коста-Рика и Лома-Линда, Калифорния. Несмотря на то, что эти зоны не похожи друг на друга по привычкам, культуре и традициям, да еще и находятся в совершенно разных географических точках мира, у них есть 9 общих признаков. Конечно же, главной причиной их долголетия является то, как и где эти прекрасные люди живут. И все же, есть ключевые рекомендации, которые без особого труда могут быть применены и к нашему с вами образу жизни. Вот несколько ценных советов долголетия по питанию и основные выводы. Первое. Эти долгожители пьют вино после 5 часов вечера, а в идеале, в хорошей компании друзей и исключительно во время еды. Вино запрещено, но есть 4 «но». Смотря с кем, кто, когда и в меру пьет это самое вино. При соблюдении этих 4 условий, всем здравомыслящим вино разрешено. В голубых зонах есть много доказательств того, что пара стаканов в день, особенно с друзьями и с едой, вероятно, снижает риск смертности, говорит известный ученый и социолог Бютнер. На самом же деле 75% сообществ голубых зон употребляют в умеренных количествах, и это просто является частью образа жизни. И для этого есть несколько причин. Вино обладает некоторыми противовоспалительными свойствами, богато антиоксидантами, а это в свою очередь связано со снижением риска сердечно-сосудистых заболеваний. Однако, если вы не пьете, это не значит, что вам следует начинать. Но если все же вы решили выпить, то выпейте немного красного сухого вина. Второе. Жители этих голубых зон едят в основном растительную пищу. Достаточное количество пищи тебя держит. Излишек же придется носить твоим ногам. Цитата из Саади. Стоит отметить, что так было на протяжении большого количества поколений. Они едят от 90 до 100% растительной пищи. Учеными-диетологами уже не раз было доказано, что растительная диета полезна для мозга, сердца и кишечника, не говоря уже о том, что растительные продукты, такие как овощи и злаки, гораздо менее токсичны, чем молочные и мясные. 3. Большое количество углеводов. Злаки и овощи – вот настоящая пища. Это цитата из Бхактивиданта Свами Прабхупада. Люди, которые живут в голубых зонах, обычно потребляют около 65% необходимых ежедневных калорий в виде углеводов. И это имеет достаточно важное обоснование. Данный макроэлемент обычно поставляется вместе с большим количеством клетчатки, что очень полезно для здоровья кишечника, а также витаминами и минералами, необходимыми человеческому организму для сбалансированной работы. Но при этом важно всегда помнить, что далеко не все углеводы одинаково полезны, и жители голубых зон получают этот макроэлемент в основном из таких источников, как клубни, орехи, зерно бобовые и зелень. Есть, кстати, один углевод, который превосходит все остальные. Он считается лучшей едой среди сторонников ЗОЖ, и это бобы. Социолог Бютнер считает, что если вы едите около чашки бобов в день, это, вероятно, стоит дополнительных 4 лет ожидаемой продолжительности жизни. Мнение, конечно, исключительно его, но правда в словах этого научного деятеля, согласитесь, есть. Продолжаем. 4. Иногда они наслаждаются мясом. Заметьте, здесь важное замечание. Иногда.
Еще Плутарх говорил, что если вы так уверены, что животные предназначены вам в пищу, тогда сперва убейте сами то существо, чье мясо хотите съесть. Но убейте его своими руками или зубами, не прибегая к помощи ножа, дубины или топора. В голубых зонах мясо считается праздничной едой и едят его обычно не более 5 раз в месяц. Люди в этих сообществах придерживаются очень простого правила. Порция должна быть не больше карточной колоды, что составляет примерно 85 граммов. Это имеет глубокий смысл, так как мясо является отличным источником витаминов группы В, белка и железа. Но если есть его слишком много, то могут возникнуть проблемы с сердечно-сосудистой системой, а также появляется риск возникновения колоректального рака и других проблем со здоровьем. Исследования давно показали, что чем чаще употребляется в пищу мясо как у женщин, так и у мужчин, тем выше уровень смертности от рака и других заболеваний. Вам не нужно начинать есть мясо, если вы веган или вегетарианец, но если вы мясо употребляете, то знайте, что это совершенно нормально с точки зрения долголетия. Пятое. Они любят пить кофе, вино и воду. Кофе – это просто счастье, и это счастье можно пить, сказал когда-то Иммануил Кант. Люди в голубых зонах выпивают кофе утром плюс 6 стаканов воды в день и бокал вина за ужином. В их рационе отсутствуют сладкие напитки, такие как газировка, которая, как было доказано, не очень хорошо влияет на здоровье. Шестое. Жители голубых зон практикуют прерывистое голодание. Еще Александр Васильевич Суворов говорил, что голод – лучшее лекарство. Многие болезни бывают от переедания и лечатся голодом. Но это совсем не значит, что они сидят на голодной диете. Люди в сообществах голубых зон обычно питаются так, словно специально придерживаются правил прерывистого голодания. Они завтракают как король, обедают как принц, ужинают как нищий и, как правило, съедают все свои калории за 8 часов, оставляя 16 часов для отдыха своей пищеварительной системе. По сути, их самый главный прием пищи – это завтрак, а вот самый маленький – ужин, и отдельно стоит отметить, что до поздней ночи они не едят. Это дает огромное количество преимуществ, связанных с долголетием. Однако этот план питания подходит далеко не всем, особенно если вы пытаетесь забеременеть, беременны, кормите грудью, выздоравливаете после болезни или имеете в анамнезе расстройства пищевого поведения. Отдельно следует выделить 5 основных жизненных правил, гарантирующих долголетие. В исследовании, которое охватывало период более 35 лет, было выявлено, что разумное питание, регулярные физические упражнения, минимальное употребление алкоголя, поддержание здорового веса и отсутствие курения играют важную роль для достижения долголетия. Эксперты говорят, что хотя важные факторы, способствующие долгой и здоровой жизни, очевидны, многие люди им попросту не следуют. В наше время, когда медицинские достижения и технологии являются частью нашей жизни и стали общедоступны, люди не понимают, что незначительное изменение привычек и соблюдение простых правил имеют огромное значение. Если человек следует здоровому и активному образу жизни, это один из лучших способов отогнать любую болезнь. Регулярно занимайтесь физкультурой. Ешьте в меру и разумно. Поддерживайте здоровый вес. Сократите до минимума употребление алкоголя. Не курите. Вот они, основные способы максимально продлить себе жизнь на этой прекрасной земле. Просто придерживайтесь этих простых правил и живите долго, здорово и счастливо. Подписывайтесь на канал, оставляйте свои комментарии, ну а мы, конечно же, не прощаемся. До скорых встреч!